направленная работа, ведь, понимаете, во времена Советского Союза четверг День политинформации, лекторские бригады и так далее. Все выезжали на места, разъяснения, все. Газеты получала каждая семья. И все равно эта машина работала. Тобто ви виступаєте за повернення деяких радянських традицій, канішне так вони повинні бути, їх. не можна забувати з людьми треба працювати. ну якщо ми говоримо про таку інформаційну діяльність, то напевне сьогодні таким місточком між владою та кожним жителем будь-якого населеного пункту дуже часто виступають громадські організації. От як Ви розглядаєте цей зв'язок між владою і громадою, громадськістю завдяки громадським організаціям? Ну, я вам скажу, що я взагалі сторонник роботи з громадськими організаціями, я завжди е, е, во-первых, з удовольствием общаюсь з людьми. с удовольствием принимаю участие в разного рода мероприятиях. Ну и самое главное, я думаю, что вот за эти там, два с половиной года нам удалось объединить свои усилия и наладить эту работу совместную именно с нашей громадской радой при областной государственной администрации. Я хочу сказать, что в громадскую раду входят представители всех политических сил. А э, час и... показывает, что с каждым роком все больше и больше бажаючих війти до складу громадской Рады. Так, самое главное, что вы понимаете, вот в тех заседаниях, в тех группах, которые мы проводили, у нас практически вопросы не зацикливались на политической ситуации. То есть, мы старались политику отбросить и решать конкретные задания. Ведь э, мы не один серьезный проект которые делали за эти два с половиной года, не начинали без совета с общественности. Ни один. Вот. Мы, в... я хочу сказать, я благодарен Ларисе Михайловне Польской. Я честно скажу, что ну, трудновато все-таки организовывать людей, которые имеют, я имею в виду общественные организации, ведь это люди энтузиасты, у них же нет вертикали власти там, и так далее. То есть они разных политических взглядов, да и разной образованности, разного воспитания а объединить такое количество представителей, это надо иметь талант. И у нее это действительно получалось. И поэтому мы вот проводили, ну они проводили, Громадская Рада, отчетно-выборная конференцию свою, отчитывали, серьезный был доклад, серьезное выступление, избран новый состав. Ну, тепер черга лишилася за головою цієї громадської ради. Я да. хочу ще запитати громадська рада, вона дорадчий орган, тобто керівництво обласної ради, має дослухатися до думки громадської ради. Скажіть, будь ласка, чи часто було так, що доводилося, зважаючи на думку громадської ради, змінити рішення? Безспорно. можете да навести вам... приклад? Звісно, можу навісті. Примір вода последняя програма по детству, она была просто кардинально переделана. Вот пришла ко мне Лариса Михайловна и сказала, что ту программу, которую подготовили, она не годится. У нас есть свои предложения. Сели за стол, сделали программу. Вон и Малы. Ну, понимаете, люди, у каждого человека свои амбиции, свое понимание, но объединили усилия. Вот это конкретный пример, и это не один раз происходило. Мало того, Лариса Михайловна является І членом колегії обласної государства адміністрації, тому вона участвует непосредственно в прийнятті рішень по любому вопросу, і вона доволі активний член. Я не пам'ятаю ні одної засідання засідання колегії, где б вона не виступала з какими то конкретними Ну Що ж, ми тепер чекаємо наступного засідання громадської ради, коли вони зможуть ж назвати нового голову. Цього дорадчого органу вже вийшла на завершальну стадію, і вийшов на завершальну стадію процес реформування органів виконавчої влади та оптимізації їх роботи. На вашу думку, що ж все ж таки може оптимізувати цю роботу і розробити роботу виконавчих органів більш ефективною? Я знаю, що ви завжди виступали і є прихильником вислову, що кадри все ж таки вирішують все. Может быть, ну, этом, этому высказыванию альтернативы нет. Это однозначно, я думаю, и практически все люди убеждены в этом. Ведь многие кадры оцениваются, потом переоцениваются, дают оценку, но все равно в реалии личность всегда играла роль в любом обществе. Власть это. Ну, действительно, серьезный механизм. Вот. И власть должна быть мобильна, должна быть вертикаль власти, которая э, действительно выполняет конкретные задачи. Раздутие аппарата никогда не приносило пользы. И э, я хочу сказать, что на сегодняшний день у нас практически завершена реорганизация всех владных структур в области. Значит, сейчас э, многие документы в кабинете министров на согласовании по руководителям, и как только назначения происходят, уже многие ответы пришли. Происходят эти назначения, происходит регистрация, происходит э, перевод людей в э, структуры, потому что мы э, ну, будем говорить существенно. Поменяли структуру, как и в аппарате, так и в структурных подразделениях областной государственной администрации. Что сегодня представляет аппарат? Я думаю, что аппарат сегодня не громоздкий. Значит, если говорить об аппарате непосредственно областной государственной администрации, то это 106 человек. Если нам говорить о структурных подразделениях областной государственной администрации, это 528 человек. И 1601 человек это в районных государственных администрациях есть аппарат еще территориальных органов центральной власти, вот, то в общей сложности это где-то в районе 7,5 тысяч всего на область. Это не такой большой процент. А в аппаратах областных, областной администрации, я сказал, в аппаратах районных администраций работает порядка... 29 человек. Ну, еще там ряд, которые работают в структурных подразделениях. То есть на сегодняшний день мы оптимизировали аппарат областной администрации, мы нацелили на более контрольные функции, функции оказания практической помощи, поэтому создали организационно-контрольное управление, за каждым работником которого закреплено будет всего лишь два района и одно областное управление. То бишь это в реалиях можно оказывать помощь и вести контрольную работу, качественно зная все положение дел в районах. У нас лишається не так багато часу до завершення нашого ефіру. Вже завтра ми будемо відзначати День Соборності та Свободи України. Я знаю, що з Херсонщини до столиці, до Києва, поїхала ціла делегація. Там відбуватимуться основні події цього дня. Що буде на Херсонщині? Які заходи очікують нас? Ну, в Киев действительно вот сейчас уезжает делегация в составе 70 человек. Ее возглавляют глава администрации Николай Михайлович Костяк и председатель областного совета Виктор Григорьевич Певых. Там завтра в 14.30 во дворце Украины с участием президента будут торжества. А у нас в области тоже пройдут торжества в 10 часов возле памятника Тарасу Григорьевича Шевченко будет э, митинг, будут э, возложения, возложения и такие митинги будут проведены во всех населенных пунктах области. Кроме того, много тематических будет встреч в школах, в музеях. Архив наш готовится к определенным материаль, выставкам материалов, связанным с соборностью Украины, с этим праздником. И практически во всех местах будет участвовать в этих мероприятиях и молодежь, и общественные организации, и политические организации. Хотелось бы, чтобы данные мероприятия проходили конструктивно, не переходили... В політичні мероприятия звідінням що то і так далі і доказуванням своїх зляків, ми надіємося на взаємопонімання. Я думаю, воно буде. Ну що ж ми можемо вже вітати з наступаючим святом? Ми, напевне, маємо запросити усіх, хто має бажання прийти до погрудя Шевченка. Урочистості розпочнуться о 10-й ранку. На сьогодні це все. Я дякую всім. Дякую в першу чергу вам, що ви завітали до нашої студії. Я нагадую, що спілкувалися ми сьогодні з першим заступником голови обласної державної адміністрації, керівником апарату. На студії був В'ячеслав Білий. Отже, дякую всім. Це все на сьогодні. До наступного понеділка. Дякую за увагу. До свидання. До побачення.